Сегодня 28 августа. Мы поехали в поселок Карнаузяк на базу Завидово. Сейчас нас должен забрать отсюда катер, и мы поедем на саму базу рыбачить. Ну вот, наконец-то добрались мы до места дислокации, на место пересадки в другую лодку, на которой мы уже поедем на саму базу Завидово. А это перевалочный пункт, тоже называется Завидово. В 6:30, сейчас 6:05, в 6:30 должен подойти катер. Пока ждем катер, Максим упражняется в ловле поплавочной удочкой. Ты свой улов покажи, Макс. Улов-то свой покажи. Че, Макс, как клев? Ну вот, не успели выгрузиться. Вроде бы за нами катер идет. Ну все, мы тронулись на базу, с перевалочной базы. Где-то через минут 40, часик будем уже рыбачить. 30 минут. Смотри. Подъезжаем к базе. Я не пью, к сожалению. Ну, давайте компот. Компот Вот, с удовольствием. Давайте. Обязательно надо. У нас Компот традиция с такая. удовольствием. Нужно выпить, Вообще супер. чтобы была Вот большая это рыба. да. Вот. Надо. Ловилась. А я думал, что это неправда. Девушка есть, правда, поднос есть, все есть. Зовут Маша. Маша, очень Маша. Меня приятно. зовут Галина Просто Павловна, прохладно, я так она в администратор. купальнике была. Наталья. Встреча была, конечно, обалденная. Доехали всего за 25 минут. Встретили, как вы видели, у нас там водочка, огурчики, компотик. Наталья вот у нас выпила компотик. Мы с Андреем по 50 грамм. Очень приятно. Отдых начался очень хорошо и очень активно. Я думаю, что рыба тоже будет ловиться. Поэтому сейчас небольшой завтрак и уже выезжаем на протоки. Супер. Здесь, как говорится, все по-домашнему. Ходить только в носках, чтобы не поцарапать пол. Очень хороший, качественный пол, отличные стены, куча гостей, тоже доброжелательные люди. Кстати, вот это наш номер, эко-дизайн. Все экологически чисто. Вот уже экологически чисто. Классная кровать. Я Андрею специально кровать готовлю трехъярусную. На каком этаже хочешь, до какого доползешь, там будет ночевать. Готовимся к завтраку.
Здесь еще место для курения. С такой понтовой пепельницей на полу. И обалденными кожаными диванами. Да. Еще не хватает сигары и коньяка. Все. Ну, сказали, что это могут предоставить, но я отказался, потому что мне надо ехать. Ну что, выписали нам путевки. Можно ехать рыбачить. Мы позавтракали, теперь уезжаем на базу. Наталью уже отправили с лучшим гидом Александром, а самый лучший достался нам, это Анатолий. Сейчас он нас привезет, мы поймаем парочку-тройку амуров, сама на 37 килограмм минимум. Ну и несколько самов там, несколько сазанов на 7800, там 7 у них рекорд написан, то есть 7800 это наш рекорд будет. Поехали? Ждите. А вот так Андрей у нас ловит змееголова. Нифига себе, блин. Хороший. Андрюха. Вот так спасибо базе Завидова. Кто-то небольшой, но приятный. Ух ты. Не успели приехать, да? Не успели задуматься. Как сказал Александр, больше. сейчас попрет. У вас фракцион сильно расслаблен. Сейчас я его затяну. Такие таскают. Что он такой прыткий? Он такой прыткий просто. Сейчас он опять. Подсапай. Десять минут на точке ловли. А, малый какой. Надо его... Или это карась? Ой, за глаз попался. Отправляли, они что-то не хочет звать.
Мелковат. У нас Наталья опять отличается. Ловит сазанчиков. Ну как, Наталья, ваши впечатления? Восхитительно. Да? Да. Незабываемо. Вот что, а сазан здесь дает такую гамму эмоций при поимке. Неважно, 2 килограмма, килограмм или 5 килограмм. Ну 5 лучше. 5, конечно, лучше, да. А 7 еще лучше. Это у нас еще все впереди. Такая маленькая грязь. Ушел сам, короче. Вот так сазаны в дельте ломают снасти. Ну, Андрей, поздравляю. Спасибо. О, Помимо обычных номеров есть вот такие дома из ромба.
очередная покровка у Андрея. Такой судачок. Хороший. Так, не упустил. Есть. Вот так вот у нас здесь клюет. Вот еще один судачок. Попался на джиг. Вот Судачок. овсетник, который мне Ханыч сделал. Что-то у него на глисту какой-то. Поймал. Зато он, смотри, какой. Поклевка. Пока не знаем, что. Сазанчики здесь дикие, хоть и мелкие. Сумасшедший. Небольшой сазанчик, он, смотрите, что делает. Вот так клюет рыба в дельте. Дун-дун-дун-дун. Вот и снова что-то попалось. Максима. Очередной, наверное, бешеный, да, очередной бешеный сазанчик. Вроде бы небольшие, а очень активно. Ух. Сазанчик на кило. Дёргает, ну, блин. Обычно отправится по Так, у нас опять Максим что-то тащит. Снова он со своими колокольчиками. Вот такой. Полторушечка. И снова наш неутомимый колокольчик оповещает о том, что у нас попалась рыбка, блин. Да, колокольчики у Максима отрываются по умолчанию, летят в воду. Мы думаем, что это все, но он достает следующий, потом еще следующий. Есть. Садан все-таки. Поклевка на нарезку. По-моему, там рыбы нет. Андрей напрягается. Скорее всего, какая-нибудь трава опять. Сон. А вот ты ж хотел сама. Хотел сама, поймался, как в магазине. Пошел, захотел. Удочка в туп. Да, сам. Ничего себе, небольшой. Очень даже ничего. Вот такой вот. Хороший. Доволен, счастлив.
Очередная поклевка. О, хороший. Сейчас все перепутает паразит. Давай, веди. Да. Есть. Ну вот и Андрей обрыбился очередным сазанчиком на килограмм. 285-я поклевка, Максим. Вот. Ну вот у нас опять удочка. Дугу. Где-то дуга кончилась. Очередной, наверное, сазанчик. Только закинул, еще не успел упасть. Ух. Катушечка отрабатывает. Сазань. Не сказать, чтобы гигант, а тащит прямо. Все снасти ломает. Че, Максим, так томились? Да. Не успевает закидывать, сразу клюет. Даже здесь. Так как рыбачим мы в дельте вот в таких вот камышах. То есть лодка встает вдоль камышика. И мы здесь сидим. И здесь очень-очень много комаров. Мы используем обычные спиралькой, любые. Не обязательно райд. Вешаешь их вот так на камышек. И все, комара тянет. Очень замечательно. В течение 8 часов каждый. Мы используем. Так что вполне хватает. Взгляд я не видел. Очередная поклевка. Андрей тянет очередного сазанчика. Сейчас он у нас к камышей хочет зайти. Он небольшой. Сейчас мы его отправим на родину. Вытащим, сфотографируемся. Дальше за бабушкой с дедушкой. Снова поклевочка бешеная. Наверное, опять мелочь какая-нибудь. Она что-то так активно в этот раз клюет. Ай. Большая двушечка. Или до двушечки, а, Максим? Ну вот еще один. Ух, какие бойкие они. Ну, молодец. Вот даже Макс такую прям ловит. Вот это облачко. По нашим алматинским стандартам очень ого-го. Ярко. Зимой увидимся. Очередная поклевочка. Ну, неплохой.
сазанчик. Дело пошло. Кажется, надо было поменять иконку, которую мы долго не съели. Теперь начал клевать. Неровно. Вот у Дельты небольшие изменения по снастям. Теперь необходимо использовать вот такие кормушки большие, потому что течение увеличилось, и теперь кормушки от 150 до 250 грамм лучше использовать. Ну, такого вот картового типа вполне подходит. Далее по монтажу лучше всего показал себе обычный волос. Ну, для использования волоса, как все знают, необходимо еще такая штучка длинная, игла. Ну и использование в качестве наживки используем кукурузу, чтобы не рекламировать. Кукуруза большая, крупная, так называемый голиаф, потому что мелкая сейчас уже здесь не работает, и только одна вобла ест. А вот крупный голиаф, особенно мед, в принципе работает всегда. Длина поводка, ну длина проводка стандартная, как карповая, то есть порядка там от 15 до 20 сантиметров. В принципе, небольшие крючки вполне засекают рыбу. И снова только сели. Кто-то сопротивляется. Ну, у нас уже все стандартно. Анатолий с подсаком, Максим с удочкой, а я с камерой. А вот подводку пошел. Раздражитель убираем. Смотри, здесь тоже клеит. О, Эта удочка тоже клеит, Макс. Вроде бы что-то хорошее. А, да. Не, ну сазаны что-то дают нам жара. Ты как новичок. Наверное, склюнула удочка в дугу. И что вы думаете? Что Максим у нас поймал? Вот оно чё. вегетарианского сазана. Капусту на обед. Так, у нас тут же вон там сазан еще лежит, еще в садок даже не положили. Следующая поклевка, но более мелкий. Так. Но не менее активный, по-моему. О! Ну, два сразу. Вот у нас Максим на бутылочку взял сомика. Так, завершилась наша рыбалка на базе Завидово, как вы видите. Замечательная база, отличная
Персонал приветливый, очень. Ночевать очень комфортно, прохладно, кондиционеры. Гиды доброжелательные, знают все ямы, то есть показывают, где-то не клюет, переезжаешь на другое место. То есть всегда переживают за тебя, стараются, чтобы ты как можно крупнее рыбу поймал. Мелкую в основном отпускают, и они сами отпускают, и мы отпускаем. Ну, скажем так, взяли с собой по несколько штук. Там по 3 или по 4 сазанчика, 2 змееголовы и по одному сомику. Остальное все выпустили. Так что всем спасибо. Спасибо базе Завидово. Всем до свидания, до скорой встречи.